Адревці в терміново сягують до кордону екстрені зміни на південному фронті. Та чи вийде Путін з бункеру на 9 травня? Про це та не тільки сьогодні. Говоримо з Романом Світаном, льотчиком інструктором, полковником запасу української армії. Пан Романе, як завжди, радий вас вітати. Бажаю всім здоров'я. Неймовірно насичний день сьогодні. Маємо, але традиційно перед тим як почнемо нашу з вами розмову, звернемося і до наших глядачів. От просто зараз поставте цьому відео лайк. Наперед, якщо не сподобається, традиційно заберете. Напишіть коментар під цим відео більше п'яти слів, та звідки ви нас дивитеся, все читаємо, все бачимо. І це пан Роман, Світан. І також, будь ласка, поділіться цією трансляцією, бо так алгоритми Ютубу будуть вважати цю інформацію цікавішою, цю трансляцію потім подивляться якомога більше людей. А тим часом, пане Романе, ми розпочинаємо. Давайте починаємо з найцікавішого візиту генсека НАТО Столтонберг до Києва. А насправді, публічних заяв сьогодні не так багато. Але що цей візит означає в непублічній комунікації? Ну, як мінімум, приїзд такого уровня руководителів натовських структур це великий плюс для України. Тобто, вирішуються питання. которые нам сейчас важны. Приезд, он однозначно приезжает не с пустыми руками, потому, а скорее всего, сейчас, в ближайшее время на линии фронта этот, этот приезд даст определенный положительный результат. Что-то с собой однозначно привез. Ну и те посылы, которые уже есть в информационном потоке, которые мы слышим, даже вот эти два и о 100 миллиардах фонда, на пять лет военной помощи для Украины это значит уже видение наших нашей борьбы по крайней мере которую в которой будут помогать Европа это хороший посыл и даже посыл по поводу невозможности ну или по крайней мере пока невозможности приглашения на данный момент Украины в НАТО но тем не менее в стопроцентной гарантии что мы там точно будем то есть это все-таки генсек, когда об этом говорит в информационном потоке, в свободном доступе, это уже кое-что значит. Надежда умирает последней, потому пока еще будем надеяться, что на саммите натовском в Вашингтоне, на юбилейном саммите, у нас есть еще остается возможность быть приглашенными в НАТО. Єскіль, коротко проти това. Ми та прекрасно понімаємо по пакапакарні мірі проти. Ну і що віремо є для роботи странами. Також пано Романе, маємо хороші новини в тому плані, що на Херсонщині в нас плюс одна звільнення територія. Це острів Нестрига, це підтверджує і головком Сирський. Насправді ну, дуже хороші новини для нас. Але чи можемо ми говорити про те, що з військової точки зору звичайно що плацдар на Хросонщині розширяються, та тим самим сіра зона. Між збройними силами України та окупантами. Вона стає ну, это можно сказать, это правый берег. Все таки. То есть мы взяли под контроль э, один из островов, который э, был э, такой дорожкой для російських диверсионных груп. То есть это в режиме контрдиверсионной деятельности. взяли под контроль один из островов. Это просто продвижение, положительное, по крайней мере, наше присутствие, но это еще пока на правом берегу, берегу Днепра. Для того, чтобы, допустим, по низу Днепра начать движение на левый берег, там еще много работы, и я думаю, форсирование Днепра раньше, чем зайдут самолеты, пока еще невозможно. Також, пане Романе, тут і Головком Сирський, навпаки висловив певне занепокоєння в тому плані, що ситуація на фронті загостзавзагострилась, про це сказав Сирський. сили оборони відійшли від на захід від Бердичів Семенівки та Новомихалівки. А чи дійсно є продумови вважати, що це для нас не хороші сигнали? Та наскільки ви підтримуєте тезу, що Можливо, украинский фронт таким чином може посипатися. Но с Бердачей надо было уходить, как только россияне продавили наши войска в районе Очеретина. Было понятно, что Бердачи могут оказаться в окружении, потому в этом смысле приказ об отходе, управляемом отходе был принят правильно и вовремя, то есть не создав больших проблем. Отход, он всегда болезнен, и тем более иногда, особенно управляемые отходы, это такой верх проведения операции, иногда это намного сложнее, чем наступательные действия. Именно управляемый отход справились с этой тактической, с тактическим движением наши войска. Но вопрос в, в, том, в той линии фронта, которая сейчас, Будет после этого отхода. То есть либо это будет выравнивание фронта для увеличения плотности войск, так как сейчас чувствуется недостаток личного состава на линии фронта. До сих пор мы не дождались силовиков, правоохранителей именно на, на этих направлениях. И или будет другой механизм, то есть отход до второй линии обороны, основной линии обороны второй в районе Карловки, Курахова. кстати, она как раз начинается с Очеретина. Это как раз то гряда высот, на которой Очеретина и находится. То есть удержаться в районе Очеретина нужно обязательно. а если отходить, отходить, то на вторую линию обороны. Поэтому, потому фронт может просесть по некоторым направлениям, но точно не провалиться. То есть провала там не будет. Там как раз вот эти географические некоторые моменты, перепад высот, реки, водохранилища, там сеть водохранилищ удержит россиян. То есть география у нас правые берега, практически все высокие, западные берега высокие, и как раз на этих высоких берегах россия, россиян можно удержать. Потому именно провала фронта не будет, но вот просаживание возможно, если не успеет то количество... Средство, которое последнее время было принято успеть, не успеет доїхати на лінію фронту. Тим як ми, пане Романе, прийдемо до наступної теми. Звернемося до глядачів. Якщо ви зараз прямо дивитесь цю трансляцію, просто зараз напишіть коментар під цим відео, звідки ви нас дивитесь, та поставте лайк цьому відео. Ми тим часом йдемо далі. Бо то чотири батальйони чеченців прибули за 150-200 кілометрів до кордону Сумщини. Наскільки це багато чи мало з військової точки зору для бойових дій на що така кількість солдат вона спроможна, та які провокації слід очікувати на цьому напрямку, ну це слишком глубокий тил. 200 п'ятдесят это примерно Наприклад, от Донецька до Ростова. То есть, це это, это далеко Потому тому, вряд ли это, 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 это Росгвардія, по більшому счету, це кадировці это не чеченці это кадировці. Росгвардии, которая, скорее всего, будут выполнять какие-то стабилизационные моменты по направлению в сторону Москвы. Крайне пуганных идиотов. Мы как-то проговаривали с вами это направление. Там у них движение на Москву полностью открыто. Если бы в свое время тот же ЧВК «Вагнер» двинулся не с Ростова по южной трассе, которая пересекает река перед Москвой, особенно по Каширке, а двинулся с западными трассами, то есть через Брянск, через Смоленск по, по, этим дорогам, которые в свое время еще французы шли, то они бы быстро зашли бы в Москву. И вот этот, этот край, то есть это направление до сих пор у россиян ничем абсолютно не укреплено. Потому, скорее всего, они сейчас будут пытаться на вот таких... Это подступы уже к Москве. 150-200 километров в сторону Москвы, допустим, от, э, от Сумско, границ Сумской области – До Москви 450 кілометрів, практично половина розстояння. Тому я думаю, будуть не прикривати саме московське а не працювати по нашій граніці. Також пана Романа в інституті вивчення війни аналітика оцінила, що російська армія не вистачить сил для захоплення Харкова. Про це запевнили видання інститут вивчення війни. Водночас неймовірно багато російська пропаганда говорить про великий наступ, зокрема і на Харків. связковой точки зору, да де, правда, да и псуот, заспокойте, або на навпаки? Ну, а при наступательных действиях, допустим, которые планируют россияне летом, они будут только на восточном фронте, на других местах просто недостаточно сил. средств россиян разворачиваться. Но вот при и причем мы видим по каким площадкам, то есть это площадка Часовьяра, это площадка того же Донецка, то есть направление на запад от Донецка. Это может быть Угледар, это может быть Белогоровка. Э, у россиян эта задача стоит. Она прописана в российской конституции, мы тоже неоднократно об этом говорили. У них по плану пять областей, вернее, в российскую конституцию в правовое поле внесено пять украинских областей. Крымская, Херсонская, Запорожская, Донецкая, и Луганская. Крымскую они захватили, Луганскую почти захватили, Донецкую, Херсонскую и Запорожскую там по половине области. И потому, исходя из механизмов движения, видно, что россияне будут пытаться выйти сначала на границе Луганской области, там несколько сел, поселков осталось, типа Макеевки, там, тоже Белогороки, потому будут давить именно там. Это Луганское направление, это Луганская область, Донецкая область. Там часть Харьковска есть, допустим, за э, восточнее Оскола. Э, но это да, узкая полоса до Луганской области. Это как раз Купинск на этом направлении. А на сам Харьков у россиян сейчас э, нет сил, средств наступать. Никак. А вот в режиме ИПСО, для того, чтобы растянуть фронт, для того, чтобы мы удерживали достаточное количество сил, средств в районе Харькова, пока не будут пытаться давить, допустим, на Белогоровку, Давить на Часовьяр, давить на, в сторону Курахова, Карловки, то есть по, по Донецкому направлению по Восточному фронту. Вот для этого информационная психологическая операция и создаются. Причем они не только информационные, они еще в том числе и наземные. То есть, как-то перекидывается какой-то батальон, разворачивается какая-то армия, центр, какая-нибудь, которая состоит из трех коллег российских, но в информационном потоке ее подсвечивают. Начинают строиться, вот сейчас начинают строить аэродрома подскока для вертолетов, которые нашими средствами РСЗО даже смерч достать может с Ольхой в том числе. То есть, по большому счету, вот эти действия, они, ну, основная задача растянуть, то есть не дать тем частям, которые сейчас у нас стоят в районе Харькова, допустим, двинуться в сторону того же Часовьяра, помочь нашим войскам на Восточном фронте. І от пане Романе, в продовження цієї теми все таки і певні тривожні сигнали висловлює і президент Зеленський. Він сказав наступне, що російська армія готується до наступальних дій, і ми разом маємо зірвати її плани. От про що на вашу думку каже президент? Та чи вистачить нам зараз сил? я кажу, і про кадрові моменти, і про техніку нам вистояти? Это как раз продолжение, это, это не новые наступательные действия. Для того, чтобы проводить наступательные действия, надо определенная подготовка сил, средств, раз, переброска на новый участок фронта, разворачивание. Это все время. Отслеживаются эти движения разведкой, тем более сейчас на раз, два, три. Потому таких действий нигде, кроме как на линии фронта, уже существующие, не проводятся российскими войсками переброска четырех батальонов кадыровцев ближе к Москве абсолютно об этом не говорит. А вот то, где они будут не наступать или там организовывать великое наступление, а давить там, где не давят и сейчас, мы уже эти площадки назвали. То есть других просто на данный момент у россиян нет сил, средств организовать. На них они действительно будут пытаться продавить. То есть выйти на границы сначала Луганской, области на административные границы, потом на границе Донецкой области, ну и так далее, то есть Запорожская и Херсонская. Ну по Херсонской там сложно, Днепр удерживает, по Запорожской сложно, почему? Потому что там ракадные дороги, которые дают возможность нам очень быстро перебрасывать резервы. Проблемное восточное направление, но я думаю, с теми силами и средствами, которые сейчас идут, опять же, обещанными говорят, обещать не значит жениться, но вот в этот раз, скорее всего, все-таки мы получим ту помощь, которую пообещали нам наши западные партнеры. Тот миллиард, который уже долларов техники, которая уже едет, мы его прекрасно понимаем. Понятно, она просто этот, эта помощь будет тушить тот пожар, который сейчас есть. А основные, основные виды помощи должны зайти где-то ближе к лету. И вот у нас до лета есть такое тяжелое, тяжелое время, пока, когда надо выстоять. Причем выстоять за счет ну, нашего небольшого количества войск, которые на данный момент находятся на линии фронта, которые устали третий год войны. Это очень такая серьезная усталостность. Больше полугода нельзя Через полгода надо проводить ротации. У нас некоторые уже по третьему году, а некоторые по десятому, потому что с 2014 года, особенно Донецкие воюют до сих пор. И вот эта проблема большая. То есть личный состав, профессиональный личный состав, нужно, нужно профи, которые могут усилить на данный момент это направление. Единственный механизм ⁇ это поставить строй силовиков силовиков, правоохранителей, которые есть, в принципе, у нас, и которые готовятся не на линию фронта в ближайшее время, а на 18 число на блокпосты. Тогда где-то выйдет ТЦКшников, ГНП и Нацгвардии тысяч под 100, наверное. Вот это сотня, это сотня тысяч не на блокпосты их надо выводить, а заводить войска именно в вооруженные силы Украины. Это даст возможность на, нам удержать На лінію фронту я думаю, приймуть це рішення, так як ситуація заставить іменно вот у так поступіть, поставить строй ціловіку. От що точно нам допоможе втримати лінію фронту? Так, це f 16 І от спікер ВПС України Євлаш Євлаш, запевнив, ну зробив в принципі дуже конкретну заяву про те, що f 16 базуватиметься в бункерах та в підземній інфраструктурі. А от таком разе, чи будут возможности какие-то возможности у россиян достать F-16? Ну, есть механизмы для того, чтобы, допустим, в принципе уничтожить любой бункер, любую, любое местоположение. Этих механизмов много. Вопрос, как, допустим, прикрывать F-16. Тут еще большой вопрос, закапывать ли их, нужно ли это вообще смысл этот. Дело в том, что складки местности однозначно можно использовать, можно отрывать особенно в холмах, в горах или там в каких-то таких приспособленных допустим, складках. Это можно. Хотя враг, имея серьезную агентуру, инфильтрованную в наше руководство, в том числе у нас до сих пор есть проблемы по некоторым структурам. То есть он вычислит эти, эти места базирования и однозначно будет пытаться нанести удар. На данный момент оптимальный вариант ухода от ударов противника — это, во-первых, прикрытие системами зенитно-ракетных комплексов. Пока они не зайдут для прикрытия, нет смысла перебрасывать самолеты. Это раз. И второе — рассредоточение. Это самый оптимальный вариант при, массированных, при возможностях массированных атак и дальними средствами поражения, рассредоточение, то есть большое количество аэродромов, большое количество стоянок, движение самолетов по аэродрому в режиме таких случайных чисел с места на место. Аэродромное поле очень большое, вспахать его практически нереально там ракетами или дальними средствами, только заходом авиации, свободно падающими авиабомбами. Это опция для россиян недоступна, потому что у нас есть много механизмов, как прикрыть в 16 но не эта задача для F-16, не прикрыться. Это одна из, один из, одна из механизмов просто их удержания. А реальная задача F-16 наступательная. То есть нужно попытаться завоевать превосходство в воздухе, если будет достаточное количество самолетов. И дальше проводить наступательные операции. F-16 — это истребитель, это механизм наступления, а не обороны. Як його можуть попитатися зараз використовувати ПВОшники в режимі літаючої платформи видання Reuters пише про те, що 61 мільярд доларів для України недостатньо? Видання пише, що Україна Україні потрібно мінімум 88 мільярдів на рік і конфіскація заморожених активів російських. Скільки ви погоджуєтеся з цією оцінкою, 88 мільярдів, та з військової точки зору? Чи дійсно 61 мільярд доларів для України недостатньо? Ну, дело в том, что 61 миллиард и 88 можно написать 188. Вопрос, на что они пойдут. Вот если бы это был ленд-лиз, непосредственная, допустим, передача нам средств поражения, то есть железа. А если бы это было 60 миллиардов железа, так, поверьте, было бы достаточно. Нам надо, допустим, в неделю 1 миллиард долларов именно техники и боеприпасов. В неделю на миллиард долларов до конца года где-то 30 недель осталось. То есть по большому счету нам, если будет 30 миллиардов долларов именно в железе передано, то мы сможем не только удержать противника, а еще и выполнить как минимум один, одну такую контрнаступательную операцию с выходом там на Скадовск или на Армянск. Это возможно. Но это, еще раз повторюсь, в чистом виде железа должно быть около 30 миллиардов. А есть определенные сопроводительные механизмы, которые то есть, тратятся деньги там, на обучение, на сопровождение, на доставку, на разворачивание, пусть еще половину. То есть по большому счету, если бы даже 60 миллиардов долларов было половина, 30 миллиардов железа, 30 миллиардов сопроводилок, это, было, это бы в этом году нам бы было достаточно для выполнения задач этого года. А если больше, ну, однозначно больше. Чем больше, тем лучше в этом смысле. Но, опять же, лучше железом. Причем сейчас механизм, некоторые, некоторые сенаторы сейчас поднимают вопрос о опять включении механизма ленд-лиза. То есть параллельно с этими 60 миллиардами оптимально нам бы, конечно, еще запустить этот механизм, который в свое время угробили в 2022 году дипломаты наши, Недалекі по цьому попросим. Тобто, от паралельно запустить одну і другу програму і нам би було достатньо. Очікуємо так звану інавгурацію. Путіна а скоріше коронацію та парад побіди На 9 мая. знаємо, що Путін панічно боїться за своє життя. От пане Романе, чи наважиться диктатор на вашу думку, провести публічну інавгурацію та прийняти парад побіди? Однозначно, він спробує зробити, але перед этим він заручиться. гарантиями безопасности своей. Вот если ему дадут гарантии безопасности несколько там правителей мировых, там, допустим, Белый дом, Европа, там, НАТО, а если он получит эти гарантии безопасности, это может быть какие-то через третьи страны, то есть тот же Китай, если решить, решит вопрос, вот почему сейчас все в Китай поехали туда и обратно, пытаются двигаться, это может быть как раз подготовка кто в том числе и вот к таким гарантиям. Сначала съездить в Китай, заручиться, вернее, или, по крайней мере, дать гарантию, потом приехать в Киев и заручиться гарантией нашего верховного главнокомандующего, что не будем бить по Красной площади. Вот когда это все сложится, и тот же Си Цзиньпинь Путину скажет Шаю, Розрішаю, типа так, тоді він випал з бункера. Если бункеру. А якщо це не пройде, то або випазить його дзвоник, либо, взагалі, этот механізм буде как як вот зараз механізм по некоторым позициям по 9 мая, празднования Дня, Дня Побіди по, по російським скрепам. Ось пане Романе, низка західних ЗМІ пишуть про те, що на інавгурацію або на поради може Україна вдарити по Кримському мосту. Звичайно, ми цього точно знати не можемо. Але от в разі чого на які ви можливі дії України очікуєте на 9 травня та на день інаугурації Путіна? Ну раз ми ждемо інаугурацію Путіна, значить однозначно повинні прийти з подарком. Тобто подарок має бути вісовим, таким серйозним, який має бути іздалека виден і слышен, по крайней мере, то тобто, є, такі подарки я думаю, сейчас готують готові... все наши спецслужбы, вооруженные силы и, естественно, наше политическое руководство, как минимум. Мы на седьмое, на девятое. Почему вот и вот эти движения сейчас, броуновское движение всех руководителей натовских, и приезд сегодня Столпенберга, кстати, он тоже может быть как раз в этой всей общей конве. Либо по попытаться дать Путину гарантию о том, что никто его трогать там на 9 не будет, либо, может быть, э, в, понять процессы, которые готовятся э, нами, допустим, вот этих, этих подарков. А однозначно, Крым, кримские военные объекты, по ним будет нанесен удар. Это уже понятно, почему? Потому что проводятся мероприятия, так называемая любовь. В принципе, авиатор это понимает. Проводится мероприятия по так называемому тому же завоеванию превосходства в воздухе. Уничтожаются российские радиолокационные станции. Это мы видим, спецслужбы работают. ГУР отработала по в эм, дальним радиолокационным станциям за, за, горизонтного контроля, там по 3000 километров. Служба безопасности отработала по РЛС, по небу 600 километров, по Каста 2 и 2 – это полторы, полторы, сотни километров. Вот были удары в последнее время, мы видели атакамцами и по мысу, мысу Тарханку, там С-400 стоит, С-300, С-400, та же самая картина удар по Джанпо. Это все подготовка к выполнению серьезных ударов по наземным объектам, в основном в Крыму. Там 150 военных объектов, включая и Керченский мост, потому я думаю, удар этот будет нанесен, и это не, это не, обязательно там седьмого или девятого, это может быть и сегодня, и завтра. То есть это как раз э, даже, даже чем раньше, тем лучше. То есть для того, чтобы россияне уже подготовились э, инаугурировать э, этого пути, путина подобное существо, э, понимая, что по его игрушкам э, может быть нанесен серьезный удар и будет наноситься, я думаю, в ближайшее время. От тоді, пане Романе, в продовження цієї теми не можу вас не спитати, От в разі знищення кримського мосту пофантазуємо з вами зараз трохи з наших глядачів окремий лайк за прогноз від Романа Світана. Але чи наважиться Путін в разі знищення кримського мосту провести на Та чи буде йому що сказати глубійному народу? Та чи можуть вони навпаки скасувати нагурацію або провести її максимально непоміченою? Может быть такая. Не, ну, по-любому они инаугурацию будут проводить. Это точно вопрос, где, как, какими силами, с какой помпой. Дело в том, что инаугурация – это все-таки механизм вступления в должность, потому она будет точно проводиться. А вот уже помпа, она может быть, конечно, поменьше и, и пожиже для россиян, если мы доберемся до Керченского моста и его уничтожим до инаугурации. Хотя это может быть и даже позже или во время. Возможность есть, но оптимальный вариант это сделать ну, чуть ли не завтра. То есть чем, чем раньше, тем лучше. Для того чтобы россияне осознали осознали глубину провала путинской, путинской идеи э, уничтожения украинского государства и геноцида украинского народа. Еще раз повторюсь: чем раньше, тем лучше. Ну а реакция может быть, конечно, разная. Они в информационном потоке это все вырулят попытаются, по крайней мере, могут э, в, в, включить какой-нибудь режим э, рязанского сахара, как вот мы видели, когда пропустили игиловцев под, под 150 трупов э, под Москвой. Могут такой вариант э, провернуть, есть, чтобы, чтобы отвлечь внимание от, э, допустим, той катастрофы э, в районе Керченского моста. Но ну, там по поводу Керченского моста, там этого мало. То есть э, надо уничтожать и э, переправу, в Керченскую, так называемую паромную, потому что они в основном сейчас именно через паромы перебрасывают большое количество техники. Ну и уничтожение железных, железнодорожных мостов через Миус и через Кальмиус. Они уже заканчивают дорогу, железную дорогу от Ростова до Мелитополя. А здесь у них есть два таких, таких же моста железнодорожных, которые надо уничтожить и в, и в районе Керчи. В районе Миуса, это под Таганрогом, І в районі Кальміуса, то тобто, есть это недалеко от Маріуполя, Волновахи. пане Романе. Ми зафіксували ваші позитивні прогнози. Дякуємо вам за цю розмову. Дякую за вашу аналітику та чіткі відповіді. Роман Світан, лючий інструктор та полковник запасу української армії. Я завжди відповідав на найголовніше питання сьогодні. З вами був Дослав Соловйов. Ви в свою чергу ставте цьому відео прямо зараз. Лайк, напишіть коментар. Звідки ви не здивитесь, обов'язково підпишіться на наш Ютуб канал. Також поділіться цією трансляцією серед знайомих, бо так Ютуб буде лише більше просувати цю трансляцію. А ми тим часом побачимось в ефірі на 24-му.